Я нашла фотографию с изображением каменных кругов в студии Мари до того, как на них была разлита краска, но мне кажется, что фотография была обрезана. Как мне можно посмотреть на оригинал? Может быть, тебе поможет месье Трака, как его там? Месье Тракинар. Траки. Все равно. Как мне избавиться от преследования полиции? Это просто. Старайся не попадаться им на глаза. Да, как только услышишь, что они приближаются, найди хорошее темное местечко и спрячься. Оставайся там, пока они не уйдут. И что бы ты ни делала, не чихай. Джо, я думаю, она это знает.